Гусеница спереди, первые 5 сегментов туловища, кирпично-красная и белая в задней части тела, с ветвистыми шипами, цвет которых определяется цветом соответствующего сегмента. На голове также 2 шипа. Живет в июне и в июле на культивированном и диком хмеле, на жгучей крапиве, смородине и вязе, но не обществами, а поодиночке. Гусеницы держатся обычно на нижней стороне листьев, реже скрепляют его согнутые края шелковины, делая себе убежище. Окукливаются на кормовых растениях или в каком-либо укрытии.